Мишанин. Все-таки странно. Людвиг ван Бетховен был глухим, Паганини страдал припадками, но зато они были гениальными композиторами. А вот взять нашего инспектора Кандыбу. Казалось бы, абсолютно здоров, но при этом бездарен. Знаешь, Кабан, я иногда задаю себе вопрос, для чего Кандыба вообще появился на свет? Какую функцию он несет в мироздании? И, честно признаться, не нахожу ответ. Согласен, Мишаня, одно радует. Наш лейтенант Кандыба никогда не станет героем книги Жизнь замечательных людей. Да-да. Слышь, Кабан. Mm. А что это ты вдруг заинтересовался композиторами? Не, ну просто я люблю хорошую музыку. Я вообще что думаю, Мишаня? Было бы неплохо, если бы у нас в магазине постоянно играла классическая музыка, а? В смысле, что за ноу-хау? Не, ну а что? Ведь даже сексом приятнее заниматься под романтическую музыку. Да? А что из чтения книг как не процесс упоения интеллектуальным соитием с мыслями автора. М? А ведь есть термяков в твоих словах. А то. Классическая музыка и литература в одном месте – это как алкоголь и кальян в одном заведении. Рай. Right. Yeah. Yeah. Тогда. Кстати, Мишаня, вот как говорил сам Бетховен, истинная музыка должна высекать огонь из людских душ. Я бы еще добавил и деньги из карманов покупателей. Знаешь, Кабан, а я ведь могу помочь решить этот вопрос. Я же в детстве немного играл на скрипке. Да ну. Только не говорите, мой друг, что вы ходили в музыкальную школу. Типун вам, коллега, на непарный мышечный орган на ротовой полости. Просто когда мне было 10 лет, я у соседа отобрал скрипку. И она до сих пор где-то валяется дома. Прекрасно, Моншер. Тогда прошу к Пюпитру. М -м -м. Вау, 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 танька! Наш бюджет двох покерістів не потягне. Готка, не позор мене. По перше, я гадаю, по-друге, то ж ви граєте з пацанами, то не поки. Як так? Бо в покері нема козира і пагоні. Якщо то не покір, то як я свиню програв? Лодьке, не путай. Програв і пропив. Ай, все одно. До речі, я у ці всі ваші гадання взагалі не вірю. Чого? То як чого? Як мені можна щось гадати на місяць наперед, якщо я ходжу в себе по хаті і не знаю, що зі мною тут через хвилину станеться? а? Лодька, я минулого тижня погадала Маринці. І все здійснилося слово в слово. І що ти її нагадала? Що її Звідки ти знаєш? Тань, я тебе прошу, Марінка до такий варіант і до ворожки не ходи. Крім того, що я розказав тому пацану, як вона з її братом по дьосна глупила. Точно мав би кінці, давно є. Вочка, я зараз тобі докажу, що не даремно три роки просиділа на економічному на останній парті. О, ти в дитинстві найбільше боявся, що тебе вкрадуть цигани. Ого. Щоб по картах, тако почитав? Нічого. До тепер нічого не змінилося. Вони, до речі, мене хотіли одного разу вкрасти. Але добре до мене придивилися і сказали, що їм таких зачуханих і замурзаних дітей своїх вистачає. То просто вкрали нас індика. А, от звідки у вас селі приказка, спасли як гусерим, а індик було. А ще ти в школі розбив сім вікон. Шість вазонків. І голову валіту! Ха, Танька, тут трудовик, до речі, сам винен. А що він казав, що моя табуретка дуже слабенька і не витримає навіть ні одного удару? Слух. А можеш погадати нашому лісникові. У нас минулої п'ятниці така темна історія сталася, ніхто нічого не пам'ятає. Тільки тобі треба продати якийсь товарний вигляд, чи що. Дара, я, я щось знайду. Так і знала. Мешай, мешай. Ну слушай, ну я, конечно, не музыкальный критик, но тебе не кажется, что твое исполнение далеко от идеала? Да, Кабан, Я не Ференс Лист, но моя музыка идет от сердца, и поэтому я рекомендую тебе слушать и молчать, иначе. Да ладно, ладно, не надо так близко к сердцу принимать критику. Я пошутил. Продолжайте, маэстро. Кто то же. Извините, послушайте, не могли бы вы не играть? Ну, это же ужасно. Какая странная просьба перед уходом в вечность. А вы кто будете, уважаемый? Вообще-то я скрипач. Профессионал. Играю в оркестре. Ха, профессионал. Слышь, кабан, что-то этот Бельмондо начинает меня конкретно раздражать. Может, устрою ему жалостливый уход под Энио Мариконы. Не, подожди, Мишая. У меня есть идея получше. Да, Мишаня, нечеловеческая музыка, шарман. Да, э -э -э. да. Э -э -э. Бачу страх. Бачу ненависть. Бачив фільм Страх і ненависть в Лос Вегасі? не позор мене! Хіба дурний не бачив того фільму? Давай, поділу, поділу. Бачу, ти щось загубив? Дуже важливе. В лісі. Біля цвинтаря. На роздоріжжі трьох доріг. Був ти там минулий п'я. Був. Бач! Бач, що правду тобі розказав. Давай 20 гривень. Що? Що, 20 гривень давай. Я ж тільки 10 гривень загубив. Ну Так, 10 давай зараз, а другу десятку відносиш, як Танкі знайдеш. Давай, давай. Так, там, тобі дві гривні. Тачка, ти що придурок? Що придурок? Тобі що, дві гривні мало? Так чекай, але я взяв на себе всі інші витрати, а то рахуй немало, оренда офісу. Світло, комунальні послуги, реклама, сайт, паркінг, ресепшн. Влачка, я не про то, ти за що гроші береш? Щой, Танька. Я тебе прошу. Як казав мій дідо, щастя купити не можна, але ніхто не забороняє його продавати. Правильно? Правильно. Так що ти давай, сядь, заспокойся, трохи, сідай, бо інші люди чекати не будуть. Які люди, Влачка, що ти мелеш? Так, пані Галина, заходьте. Так, Присідайте. Добрий день. У мене така проблема. Курка пропала моя. Та Так, шо, давай, розкидай, розкидай. Так, сьогодні ми приймаємо по списку тільки перших 50 записаних. Решта всі на завтра. Україна, Україна. Пиша, ти поставиш, потім все діло за я от подумала, Даша, ми повинні всім срочно розказати, як правильно готуватися к наступної зімній. Олимпиаде. Я согласна. Но в первую очередь нам с тобой надо научиться выговаривать город, в котором эта Олимпиада будет проходить. Пхенчхан. Будь здорова. Слушай, Даша, я вот не понимаю смысл бороться за комплект наград. Ну ладно, там комплект белья. Это еще куда не шло. Ну да. Куда потом в этой медали пойдешь? Ну, реально, на базар. Почему Олимпиады вообще зимой проводят? Неужели нельзя было до весны подождать, когда. Воздух хороший, будет свежий, день длиннее в конце концов, птички поют, тепло. Не, ну я согласна, эти Олимпиады вообще какие-то непродуманные. Кристина, вот ты видела очереди из спортсменов на горку? Реально люди весь день стоят, чтобы один разик съехать. Реально. Хуже, чем парке. И мне еще кажется, что вот надо быть ближе к народу. Но не у всех же санки есть. Пусть соревнуются съезжая на картонках. Ну то все Даш, а тебе из зимних видов спорта какой больше всего нравится? Мне фигурное катание. Но я б його на лыжах діла, так було б бы смішно. І в гамаке. Яренко! Що? Слухай, непогана ідея була закрити нашу пса в будці. До нас почтальйон добрався! Лянціки пісим за півроку, так що танцюй. Я останній раз в цій конверті бачила на весіллі, дочки о весіліраде. Так, що тут? Попередження з банку. Ой. Газовики. Ой. Э, Ой. Так. <кхм> Яринко. Що? А, а пам'ятаєш, що твоя мама казала, дивлячись мені бочі? Що саме? Що я поганий взяти? звісно, пам'ятаю. Це ж був і тост на нашому весіллі. Так от. Сонечко. Міф зруйновано. Ми виграли зелену карту. Вінчик, ну, що ти ліпиш? Ми ж навіть анкети не заповнювали. Ну Я венкомат теж анкети не заповнював, а пов'язки приходять Та Тади сюди. А ну-ка, що тут нам прийшли? Тіко американська. Чіпляйте, чіпляйте! О Боже, ми тут, тут, поїдемо в Америку! Ми будемо жити у Лос-Анджелесі разом з Бредом Пітом і Анджеліно Джолі. <coughs> і з разом ä, з Бредом Пітом і Анджелина Джолі будемо боротися за межу! і щоб на вони наші яблука не тири. Ага, бо там стільки дітей, але як Дай Боже <coughs> вам! <ак> дай Боже! Дай Боже мій бідний родственник. Не понял. А чи так зверхню? Коме, ми виграли зелену карту. Ми їдемо в Америку! Да ну Баротик! Да! Серйозний! Да! Круто! Так, я зараз буквально ну, там не речі треба. Зберу щодесенько і все, я готов, в принципі. Коли виїжджаєм? Чекайте, куме, куме, куме! Ви не поняли. Ми їдемо в Америку, я і Юрчик, ви ні. Ми да. Ви ні. А ми да. А ми – да. Як ні. Кума, ви ж знаєте, то моя мрія поїхати в Колорадо і відімститись жукам на їхній ж батьківщині. Ну, Будь ласка. Ви на мене так дивитеся, як свиня перед Пасхою. Я б і з радістю, куми. З радістю. Але не можу. Зелена карта виписана тільки на нашу сім'ю. Все. То все новіть мене. Куми, я буду чемний. Я буду прибирати в себе в хаті. Я буду їсти кашку. І взагалі, куми, Я буду сином, про якого ви завжди мріяли. Сразу дорослим. І який може розділити не тільки ваші погляди на життя, а елітру на двох. Так, куми не видумуйте. Тут чітко написано, що дитині має бути не більше 18 років. Ні, ну, ви, звісно, мозгами підходите під ці рамки, але ваша фізіономія вас явно видає, так що ви нікуди не їдете все. Так, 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 так. Юрчик, що це таке? Є. Дивись тут. Тут пишуть, що прийшли для оформлення документів, копію паспорта і три тисячі доларів. Де ми візьмемо ці гроші, а? Я не знаю. Продамо щось. Що? Ну, в тебе є в том Кум гроші віддай. Ага. Щас! Да щоб я віддавав щось американським колоністам? Да ні за шо? що? ти? Слушай, Кристина, я вот не понимаю спортсменов, которых поймали на допинге. Да. Ну пойди, выпей ты этот редбул куда-нибудь в туалет, где никто не увидит. Нет, надо пойти туда, где есть комиссия, где есть люди, где вот, все вот, видят. Я согласна. Вот, Кто ну, реально, доктор, что там? Вот именно. Слушай, мне еще вот непонятно, почему есть только три варианта медали. Золотая, серебряная и бронзовая. Ну, можно же еще сделать стронцевую или литиевую и так далее. И вообще, тогда бы победителей было больше. А проигравшим давать радиевую. Слушай, по великовато. Это на ноги. А, наших ты знаешь, что один мальчик зацепился подтяжками на старте, и поэтому то выигрывал бобслей, то не выигрывал, то выигрывал, то не выигрывал. А разве бобслей это не порода собак? совсем дурочка. Бобслей – это название прически. И вообще, Даша, тебя бы никогда на Олимпиаду не взяли. Да ладно, чего это меня бы никогда не взяли на Олимпиаду? Потому что на тебя ни один спортивный костюм не налезет. А тебе на Олимпиаде только одна медаль светит – ветеран труда. А про таких, как ты, коровы говорят, как Даша на льду. А ты вообще, Кристина, керлинг. А сама ты, Даша, керлинг. А вот от керлинга А, а вот не будем. А, а вот давай, давай не керлингом да, иметь. пойду и займусь. Даша, керлинг. Ну все. Коротше, я з сусідом домовився, він купив наших курей, коров, свиней, хоча, думає, що просто грошей позичу. Молодець, юрчик. А я якраз всі речі дозбирала. А ти, що і речі сусідів теж сюди зібрала, так? ні, юрчик, тут тільки мої речі. Не. Ти знаєш, мені здається, немножко глупо секонд-хенда вести туди, звідки вони приїхали. Ти втікницу, да? Тук-тук-тук. Добрий вечір. Пане частковий, що ви вечір. до нас завітали. Та прийшов до вас поділо аферистів. Та ви шо? Ой, я, я. А що сталося? Тут пів села листа отримало, ага. що вони зелену карту виграли. І тепер треба по три тисячі доларів відправити. Коротше, прийшов вас попередити, що у вас як. Лохів не розвели. Та що ви таке кажете? Ми ж не придурки, звісно, да? <рес> ми ж навіть анкету не заповняли. То добре, бо деякі вже пів господарства розпродали. Ну все, піду далі людей попереджати, бо вже скоро глухарь починається. Будьте здорові. Йдіть, йдіть, До Здорові бачення. давайте. Ну що, Юрчик, може, а може, воно і на краще. Кому ми там надо на чужбині? А, а тут є люди, яким ми дуже потрібні. <гум> <да>? Кум, <гум> участковий, <гум> кредитори, обленерго. Купа людей! Купа людей. Да. Піду я поговорю з сусідом, може обратно продасть мені телек наш. А ти, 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 ти. <гум> good morning, good morning, good morning to you! Good morning, good mind, morning. I'm glad to see you. <гум> <Шо>? <гум> Я теж виграв зелену карту. Коротше, вдома згріб все, що можна. О, навіть ще, так би мовити, віддала, що мала. Коротше, їду зараз в ломбард до району. І все! Hello Америка! Боже, боже, куми, А ви що не чуєте? Що? Нічого, куми. Наши ищи Виталья! Я <laughs> кажу, застрелимся в Лас-Вегасе. <laughs> Украина, Украина. а ты не забыл, какой сегодня день? Кристина, я вот поняла, у <laughs> ничего не Нет, конечно. Поздравляю, Лен. <laughs> Спасибо, конечно, Игорь. Только раньше почему-то ты меня не поздравлял с генеральной уборкой. Фу ты, испугала. Я думал, опять какая-то неожиданная годовщина. Будь так любезен, достань всю посуду из серванта, я пыль протру. О, Лена, а ты знаешь, почему у нас так много пыли скапливается в серванте? Почему? Да потому что генеральная уборка у нас раз в три месяца. А по другому поводу мы эту посуду не достаем отсюда. Тебе что, сложно? Да. Потому что эта хрустальная армия пополняет постоянно свои ряды. Вот, к примеру, вот этого новобранца я вообще не помню. Это я купила новую салатницу. А чем тебя старая салатница не устраивала, а? Теперь будет удобно. Когда придут гости, я буду ставить салаты на разные концы стола. Слушай, Лена, у нас круглый стол. И вообще, если у нас есть салатница, зачем ты тогда салат в пластиковые контейнеры нарезаешь? Просто достань посуду. Слушай, Лян, ты никогда не думала заняться стендовой стрельбой? Зачем мне это? Ну надо же как-то избавляться от такого большого количества тарелок. Начать можешь с этой. Это блюдо для горячего как же мне тебя жалко. Ведь ты никогда не испытывала тепло Ленкиных блюд. Так и умрешь холодным. Блин, что-то настроение какое-то прям. Да. Короче, надо разорвать этот вторник, как Тайсон Нуха, жестко и по чтобы завтра вконтакте 40 новых друзей Сообщением Вот это вы вчера рвали во, -во, -во! Чтоб у Тимати появились новые татухи С датой этой вечеринки Алло, тусовщики А можно узнать вашу платежеспособность на сегодня, а? Жень Вам не кажется, что над нашим Global здесь Сгустились тучи? Какие тучи, Олежа? Обычный ураган Юлиана что ты пишу, а? А то, что я опять за вас платить не собираюсь. Здрасте. Когда это вы за нас оплатили, а? Ну, например, когда вы финал Лиги Чемпионов праздновали. Гол! Гол! За счет! <свят> ну и было один раз, теперь постоянно вспоминать будешь. Один раз? Один святого Валентина. Юляш, слышь, мы тут э, с двумя дивулями познакомились с и они нас приглашают к себе. Ага. И что? А, ничего, просто предупредили. Да, да, не скучай, дорогая. Так, э, стоп, мальчик, я счет! Я про 8 марта вообще молчу. Стопэ! Тебе что, не понравилось, когда мы с Евгением Анатольевичем тебе устроили древнюю Грецию и виноградом тебя с рук кормили. Я помню это. Более того, я даже помню, что потом было. Юлек, с 8 марта. А... Главное ж, внимание. Все, <связывается> все. Убедила. В общем, Юляха, сегодня будешь тусить за наш счет. Ну, наконец-то. Официант! <связывается> Лена, а зачем нам в доме вторая ванна? Эта ванна, Игорёш, называется супница. Супница? Представь себе, суп сперва нужно наливать в нее, а уже потом из супницы в тарелку. Что-то я не припомню, Лена, когда ты последний раз пользовалась супницей. А когда ложка из кастрюли хлебала, помню. Супница – это для гостей. А, ну да. Ты ж в гости табор цыган ждешь. Кого? Ну иначе зачем тебе так много рюмок? Рюмками, Игорь, регулярно пользуешься ты. Те две рюмки, которыми я пользуюсь, Лена, стоят в сушилке для посуды возле кружек. А вот зачем тебе столько бокалов, ты можешь мне объяснить? Могу. Для каждого напитка, Игорь, есть свой бокал для белого вина, для красного, фужеры для шампанского. Слушай, а вот если проэкспериментировать и чисто рискнуть, в бокал для красного вина белое налить, давай выкинем это все. Это же хрусталь. Давай разобьем тогда. Что? Ну, с битым хрусталем же не жалко расставаться. Хорошо, Игорь, давай представим, что все мы отсюда это уберем. И что ты здесь будешь хранить? Не переживай, я найду, что здесь хранить. Игорь, а что ты сюда положил. Это же самый центр комнаты, самое видное место. Правильно, самое видное место. Поэтому здесь должны лежать вещи первой необходимости, которыми мы пользуемся каждый день. Вот, я даже рюмочки с кухни сюда принес. Вот. А? Ты что, носки сюда положил? Да. Вот. Ну согласись, я ими пользуюсь чаще, чем ты супнице. Значит так, Игорь. Во-первых, это все смотрится ужасно. А во-вторых, верни сюда мою посуду. Не получится, Лена. Почему это? Потому что мы счастливые с тобой. Я, в общем, это... Хрусталь нес, это самое, споткнулся и... Ну <гас> счастье у нас море с тобой. Да она, походу, пытается нас разорить. Ага, нет, еще не вечер. Наверное. Какой вечер? Скоро утро. Эй, алло, мы это не заказываем. Вы нет, это для вашей дамы. И походу, цель не выпить, а заказать. Походу, так, Олежа делать будем? Не знаю. Слышь, может выбьем это все, а? Все? Да я не потяну. А придется. А смысл? А смысл, Олежа, я тебе завтра объясню. Девушка, девушка. Чё? Да ничего особенного, просто бар закрывается, нужно расплатиться. Ну так он! Э! Э! -э. Женя! Олежа! Бесполезно, я пытался. Вот сволочь, а!